Ми ж долучимо до нашої віру ефіру Георгія Барамідзе, екс-віце-прем'єр-міністра Грузії, політичного секретаря єдиного національного руху, аби докладніше поцікавитися цією темою. Вітаємо в ефірі! Раді вітати вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям, Героям слава. слава хотіли запитати, як плануєте діяти далі? Вочевидь, що люди не погодяться і не сприймуть прийняття цього закону разом з тим, розуміємо, що ми не вправі закликати іншу країну або представників іншої країни до якихось революційних настроїв. Але чи є у вас план, як протидіяти цьому закону, чи можна його відкликати легальним шляхом? Если вы дозволите, я буду молвить российскому. Прошу. А, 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 ну ситуация, конечно, а, наискоренящая, можно так сказать, мягка, Потому что кто бы, кто бы подумал, что в Грузии может оказаться власть, которая вот так открыта напрямую действует по указам Кремля точно так же, как Кремль действует против ну, действовал еще в свое время, потому что сейчас уже в России нет практически никаких независимых неправительственных организаций, независимых СМИ и которая бы вот эта власть практически прямо бы провозглашала наших самых главных друзей, начиная с Украины, Евросоюза, Соединенные Америки, как бы угрозой для Грузии, которые якобы стараются совершить государственный переворот в Грузии, и якобы для этого они приняли этот закон, чтобы контролировать больше, как они говорят, неправительственные организации, как будто у них нет соответствии с другими законами достаточной абсолютной информации о их деятельности, также о финансовой деятельности и так далее. И чтобы как бы предотвратить, предотвратить вот это. И они прямо говорят, что их не интересует ни заключение Совета Европы, Венецианской комиссии, которая является главным экспертом для всех стран, которые входят в Совет Европы. Их не интересует ни резолюции Европейского парламента, их не интересует, что говорит Еврокомиссия. Европейский совет их не интересует, что говорят конгрессмены об их партии демократических республиканских в Америке. Интересует, что говорит государственный секретарь и даже вице-президент Соединенных Штатов, которые все однажды, одним голосом говорят, что этот закон Нарисую закон, который также чуть-чуть попал в тень, так, так называемый закон об обшорах, к которым путем которым Иван Ишвин и его российские дружки могут перенести из апшоров свои активы в Грузию без того, чтобы они заплатили хотя бы один лари, хотя бы один доллар. Вот абсолютно. Без всякого так сказать, создали Грузию как страну офшора для офшоров. Mm -hmm. И вот, вот этот закон так называемой прозрачности прямо противоречит всем нормам Евросоюза, и Европейская комиссия уже сделала что принятием этого закона уже Грузия не исполняет три из девяти обязательств, которые обязаны правительство Грузии и Грузия в целом исполнять для того, чтобы мы имели возможность начать переговоры о вступлении в Евросоюз. Но в такой ситуации вы спросили, чтобы уже подойти к вашему вопросу. Что нам делать? Uh -huh. Мы собираемся бороться мирным путем, хотя они постоянно, вот, вот эта русская власть предатели говорит, что кто-то хочет тут насильственный госпереворот совершить, и это все поддерживается вот нашими друзьями. Они придумали новую идею, что в мире оказывается существует какая то партия глобальной войны, которая вот провоцировала и войну в Украине, и сейчас хочет провоцировать войну между Грузией и Россией, которая в свою очередь по-прежнему оккупирует 20% нашей территории и все приписывает вот этой партии войны. Конечно, мы собираемся бороться мирным путем. Слава Богу, сейчас очень многие люди, политики, которые в свое время поддерживали эту предательскую власть, в том числе и госпожа президент Зурабишвили, которая была именно избранником этой, этой банды, я бы назвал пророссийской, и в свое время протолкнули ее в нарушение законодательства э, э, при выборной и всех норм. Сейчас она, даже она поняла, что это до конца русская власть, до конца пропутиновская власть и стала против них. Ну и, естественно, наша партия, партия президента Саакашвили, Единое национальное движение, самая главная оппозиционная партия, приветствует такое, такое извинение, так сказать, в мнениях многих людей, и других партий, Сейчас мы все партии объединены практически нашими общими усилиями, мы объединили и координируем наши усилия с неправительственными организациями, с активистами, студентами. Помогаем им в этих вопросах, которые обязательно нужно решать во время акций, мирных акций, мирного процесса. Эти процессы будут продолжаться, и наша борьба будет продолжаться до выборов в Грузии, парламентских выборов осталось 150 дней. 26 октября этого года у нас будут выборы. И мы э, будем бороться э, э, с этой властью, э, делать все, чтобы все больше и больше граждан Грузии поняли, насколько э, вредная эта власть, насколько враждебная грузинским национальным интересам это про банда криминалов. ...сообща вместе с другими партиями подбить эту банду и потом сформировать западное дружественное Украине, естественно, и, и к нашим другим друзьям, Евросоюзу и Соединенным Штатам Америки, правительство, которое будет проводить соответствующие реформы и, соответственно, вернет Грузию... Обратно на путь інтеграції в Євросоюз і НАТО. що ж ми дуже будемо вболівати за вас. Можливо, нам разом доведеться знаєте, як друзям вступити в той європейський союз. Можливо, до того часу ми вже переможемо війні і зможемо разом рухатися цією євроатлантичною інтеграційною стежкою. Дякую вам, що знайшли час і можливість. Дякуємо.